Годовые кольца молчания. Своим молчанием год за годом ты выращивал на моей голове крепкие ветвистые рога. Вытягивал из меня кальций моего внимания и закольцовывал его в этих роговых стенах рога. Твое молчание было зодчим этих биоинженерных сооружений. Посмотри, как красиво. Полюбуйся результатами своего творчества. Проблема лишь в том, что все мое внимание теперь находится вне тела, вне головы. Оно обустроилось внутри этих замечательных рогов домов. И если ты хочешь быть со мной на расстоянии вытянутой руки, или даже ближе, лицом к лицу, телом к телу, то что же делать с моим вниманием? Оно никак не хочет возвращаться в мое лицо и тело. Оно смотрит на тебя, твое.